Друзья, всем салам с канала Каспийский берег. Сегодня готовим один, но огромный голубец. И голубец это будет не простой, а с азербайджанским акцентом. Вернее, с бакинским акцентом. Это вот такой голубец в целой капусте. А на азербайджанском мы это блюдо называем ширин калям долмасы. То есть сладкая долма из капусты. Сначала подготовим наш качан. Будущий голубец. Значит, срезали крышечку. Так, друзья, теперь подготовим мясо. Включаем мясорубку. Теперь вот к нашему фаршу мы по очереди будем добавлять вот эти прекрасные продукты. В первую очередь идет каштан. Значит, его мы делим примерно на две половинки. Я решил порезать чуть мельче, друзья. Что-то он мне показался очень крупным. Так, нарезанный каштан идет к мясу. Так. Так, следующий у нас кишмиш. Его, я думаю, нарезать я не буду, потому что он довольно-таки мелкий. Потом идет алча, друзья. Сушеная алча. Албухара. Достаточно. Теперь засыпаем круглый рис. Так, осталось добавить только зелень. Кинзу. Вот столько, наверное, хватит. Так, теперь фарш посолим. Поперчим. И еще добавим куркуму, друзья. Перемешаем. Вот говорят же, сбалансированное питание, друзья. Много мяса вредно. А здесь, посмотрите, вроде фарш мясной, но в нем столько дополнительных ингредиентов, что его уже назвать чисто мясным даже нельзя. Здесь у нас и зелень, и каштаны, и изюм, рис, чего только нет. Я к тому, что это очень полезно. Так, фарш готов. Еще нам понадобится айва. Сейчас самый ее разгар, друзья. Она такая ароматная, просто обалдеть можно. Без айвы здесь не обойтись.
Значит, что мы делаем с айвой? Вот так мы ее кладем на донышко. Так, друзья, теперь берем наш будущий голубец, долму, и начинаем заполнять фаршем. Нашим прекрасным фаршем. Так, теперь кладем нашу красавицу айву. Прямо вот так в серединку, друзья. И уже до конца заполняем фаршем голубец. Она же ширин калям долмасы. Она же голубец по-босински. Друзья, теперь вот на этой стадии заполнения мы должны добавить сюда особенный сироп. Значит, в первую очередь мы наливаем абгора. Абгора — это сок неспелого винограда. Очень распространен на Апшероне. И добавляется дошаб. А дошаб — это очень густой сироп. Это выворка из тутового дерева, то есть из шелковицы. Смешиваем друг с другом. Примерно в равной пропорции. Примерно. Теперь перемешаем. Значит, один у нас очень кислый. Тот, что сок неспелого винограда. А другой очень сладкий. И вот на этом контрасте мы и сыграем, друзья. Значит, вот этот прекрасный наш сироп мы слегка нальем на фарш. Немного. Достаточно. Так, друзья, теперь нам понадобится фольга. Друзья, вот этот сироп мы еще должны полить нашу капусту сверху. Вот так. Пусть разольется. А теперь закрываем. Друзья, тандыр наш разгорелся хорошенько, он готов. Значит, что мы делаем? Вот так прям в серединку сковородки кладем наш голубец, нашу долму. Так, теперь закладываем в нашу корзину специальную. И поехали, друзья. Опускаем в тандыр. Горячий. Запускаем, ребята. Вот так. О, жар как надо. Накрываем крышкой. И
где-то на 2 часа. Может, часа полтора. Часа через полтора проверим. И должно быть супер. Все, друзья, прошло 2 часа. Пора доставать наш голубец. Давай. Вот так, друзья. Так, разворачиваем нашу конфету. Посмотрим, что у нас получилось. Вот он наш родной и красивый. Посмотрите, какой он, друзья. Посмотрите сюда. Как вам? Такой скромненький, красивый голубец долма. Сейчас будем пробовать. Так, откроем сначала крышку. Вот, посмотрите сюда, друзья. Посмотрите на это мясо. Каштаны. Как вам? А вон наша айва спрятанная, посмотрите. Вот она, красавица. Все, сейчас будем нарежем, как пирог. Смотрите, что у нас получилось здесь. Наша капустка. Значит, это наша капустка. И вот так, смотрите. Айва вот так посередине порезалась. И весь свой аромат она отдала в мясо, в капусту. Так, все. Лучше, как говорится, один раз попробовать, чем 100 раз что-то говорить. Давайте посмотрим. Друзья, высший класс, все очень вкусно. Сначала хотел назвать это ленивый голубец. Потом вспомнил, сколько здесь было возни. То есть немало было возни. Так что ленивым его назвать нельзя. Это просто огромный красивый голубец. Или это ширин калям долма. Очень большая, очень вкусная, очень сладкая. Это у нас получился такой шах долма. Бывает шах плов, а это у нас шах долма, друзья. Так что пробуйте, очень вкусно. Советую. Дай Бог вам всем здоровья, друзья. Готовьте, экспериментируйте, радуйте своих родных и близких. Спасибо за просмотр, до новых встреч на канале Каспийский берег. До свидания.